Мороз, я учусь во втором классе. Я очень люблю играть с водой, ставить эксперименты. Я вам сегодня покажу два интересных эксперимента. Я уже налила в стакан воду. Теперь беру монеты кидаю. Все, образовался шар из-за того, что поверхностное натяжение воды. Оно как шар Поэтому вода не выливается. Следующий эксперимент будет очень красивым. Я беру ее молоко. Молоко состоит из 87% воды. Потом я беру каплю по две капельки. По две капельки краситель. Потом Беру ушную палочку и макаю в моющее средство. Дотрагиваюсь к красителю. Видите, что получается? Надеюсь, вам понравилось мое видео. До новых встреч. Пока.